Здравствуйте, уважаемые зрители! Сегодня я хочу вам показать новую линейку печей фирмы Костер из города Новосибирск и рассказать немножко о этих печах и почему я на них перешел. Давайте последовательно. Вот эта вот печка ставится в бане-бочки и в парные, где топится из комнаты отдыха, потому что она не имеет выноса, то есть экран не поставить. Вот эти две печки с большим панорамными стеклами. Они пойдут в наши бани-бурже и, в принципе, в любые бани, но с доплатой. То есть маленькие каркасные, она тоже поместится. Огонь будет в комнату отдыха выходить. Но не знаю по целесообразности, такое большое окошечко в маленьком помещении нужно ли ставить. Ну, время покажет. И последовательно так. Вот это вот та же самая печка, что стоит справа, только у нее экран. Есть экран, то есть ее выносишь в комнату отдыха, топку. Как раз таки вот прекрасно эта печка будет в буханочках, в маленьких каркасных банях. Что-то тут подглючивает система у нас. И бюджетно, и красиво, и практично. Вот эта печка панорама, как я уже говорил, в более крупные... Да что ж такое? В более крупные бани прекрасно подойдет. Их два вида. Без сетки с боков и с сеткой. Она так и называется. Сетка, по-моему, 14. Ну, говорить за то, что чем больше камней в печке, тем лучше, наверное, не стоит. Давайте я расскажу немножко о конструктиве, почему я еще советую именно эти печки ставить. Во-первых, печки сразу же мы почувствовали отличие от наших теплодаровских печей, что они в 2 раза тяжелее. По бокам стоит котловая сталь 4 мм, сверху топка из нержавеющей стали. Во всех печках. Поэтому, наверное, говорить о этих печах можно, что они более практичные, чем до этого мы ставили Русь. Вернее, не Русь, а Теплодар. Но мы не отказываемся ни от Теплодара, а просто предоставляем вам дополнительный вариант, какие печки можно выбрать. Сразу оговорюсь, эти печки немного дороже. Просто так железо не может быть бесплатно, а весить в 2 раза больше печка. Поэтому... Выбор за вами, но... Опа, чуть не упал. Ну, есть, конечно, отличия, есть какая-то прелесть. Вот эти панорамные стекла, они больше, чем в аналогичных наших печах, которые мы ставили. Ну, топка довольно-таки длинная. Я думаю, что время все расставит на свои места. И на видеоотчетах, на фотографиях вы увидите, какие печки больше пользуются спросом. Вот. Спасибо за внимание. Делайте правильный выбор. И заказывайте, конечно же, наши баньки. Спасибо за внимание.